Погода меняется. Весна все-таки. Вместе с погодой меняется и настроение. Погода весной обманчива, и я маленько приболел. Но все-таки решил выбраться в лес. Много интересных мыслей в голове, с которыми надо разобраться. И просто-напросто не сходить, лишний раз просидеть дома я не смогу. Ну, для меня легче, допустим, простудное заболевание какие-либо проводить именно в лесу. Дома на диване их пересиживать я не умею. Для меня это временное явление, и через пару дней я прям уверен, что уже будет все со мной нормально и войду в ритм. Друзья, всем привет! Сегодня мы с Найдой покажем, как добыть, скажем так, лесной лимонад. Самый чистый напиток, который можно добыть в живой природе, на мой взгляд. Вкусный, уже готовый продукт, вкус детства. Я считаю, многие недооценивают вкуса, говорят, что типа простая вода, но на самом деле, если правильно подобрать березку на нормальном месте, а вы уже поняли, что дело идет про березовый сок, очень вкусный получается продукт. Не знаю, мне нравится, я люблю березовый сок. Так что смотрим. Искал березы более-менее постарше. Вот что удалось найти. Старее ничего в этом лесу я не увидел. В основном один молодняк. Здоровых старых сосен навалом, но березы сюда занесло ветром не так давно. Что ж, не знаю, попробуем здесь что-то установить. Если не понравится, в дальнейшем, может быть, найду другие березки поинтереснее и переставлю. Так что, в принципе, сегодня пробный вылаз, пробовал уже, надрез сделал на одной из березок. Сок тихонько начал вылупляться, значит, сок в березах есть. Попробуем. Я посмотрю, может быть, эти березы мне еще не подойдут, конкретно вот эти. Придется искать другие сразу сейчас. Подрастить местечко, чтобы ровно, потом у нас тут все стояло. Вот так вот. Лишний снег тут ни к чему, будет подтаивать, оседать. А сейчас самое то. Объясню, что мне понадобится. Естественно, 5-литровая бутылка, в которой будет, ну, какая бутылка будет, без разницы, в принципе. Но 5-литровой бутылки более-менее большое горлышко. Раньше собирали 3-литровую бутылку, это более проще. Но мы постараемся 5-литровую подстроить так, чтобы все было хорошо. 5-литровая бутылка, железный желобок, сделанный из сырги. Вот покажу, что такое сырга. Металлическая лента, не знаю толщиной сколько. Сейчас она тоньше намного идет, это старая лента. Увязываются пакеты досок, пиломатериалов для перевозки, чтобы не разваливались. Также взял с собой алюминиевую проволоку, пригодится. Ну и понадобится для всего нож и топорик. Нам сразу надо не прогадать с высотой бутылки, чтобы потом не строить пирамидки под ней из каких-то палок. И высоту примерно, где делать отверстие, прикидывать по высоте бутылки. То есть, грубо говоря, где-то вот в этом районе, вот здесь, нам нужно сделать отверстие под то, откуда будет выделяться сок. Нужно очень острое лезвие у ножа
В противном случае у нас ничего хорошего не получится. И делать, стараться отверстие в одной точке. Сок капает, но очень медленно. Начинает разгоняться тихонько. Я думаю, нам подойдет для пробы. Так, друзья, сок у нас побежал. Побежал, естественно, просто по березе стекает. Нам надо сейчас установить правильно желобочек, чтобы наш сок по этому желобочку стекал именно в бутылку, а не куда попало. Бежит так себе сок, со временем он будет бежать еще хуже. Но сегодня место-то здесь еще такое, березки не оживают. И в солнечную погоду, друзья, сок бежит намного лучше, чем в такую, как сейчас. Это уже проверено. Так что переживать из-за этого тоже не стоит, что у нас что-то не получается. Желобок металлический. Завивать его будем аккуратно, чтобы не сделать глубокое отверстие еще им. Потому что если мы делаем глубокое отверстие, под желобком будет выделяться еще сок. А нам надо, чтобы этот желобок просто собирал сок. Конечно, в идеале его было заточить еще дома напильником, потому что так он в себя не вставляется. Друзья, сок начал капать. Капает медленно, но верно. Я говорю, в следующий раз можно будет переставить куда-то, если найду березу поприятнее. Ну, может, и этот поживет, если солнечная погода будет. Сегодня прохладно. Сок капает. Торопиться нам некуда. Можно прийти через день-два. Но главное не оставлять надолго, потому что сок все-таки березовый имеет свойство киснуть. Теперь главная задача установить бутылку правильно, прям под желобочек. Для этого я взял с собой проволоку, если мало ли она будет стоять неустойчиво, зафиксировать при помощи проволоки ее по кругу березе, примотать, и все будет окей. Вот, друзья, что-то получилось, но мне не нравится. Капает раз, не знаю, 5 капель в секунду, в минуту. Это не сбор сока. Надо искать другое место. Прямо сейчас начать это делать. Ну давайте, я на этой березе показал все. Ее оставим, еле-еле капает. Будем сразу искать другое место. Тут набежит нам стакан за день. Ну это бессмысленное занятие. Друзья, я вспомнил, у меня тут луга заливные. Пока их не затопило, у нас в принципе есть время, чтобы поставить березовый сок. Там березки на открытом месте стоят. Я думаю, сейчас найдем что-нибудь подходящее и лучше там установим. Потому что здесь очень неэффективная работа идет. Самый простой способ — это опиливаешь сучок березовый и вешаешь бутылку при помощи проволоки на сучок. В принципе, тоже не самый быстрый вариант, зато очень эффективный. Просто очень все это делается. Какую четкую березку я нашел тут на открытом месте. В принципе, хотел туда в поля идти, но здесь она на солнечном месте стоит. И сюда установить особо с дороги не видно. Да, тут по этой дороге раз в 50 лет человек проходит. Ну и не каждому нужна своя бутылка. В общем, сейчас по старой схеме я здесь установлю ее и оставлю. Покажу уже финальный итог. 10 раз показывать одно и то же не вижу смысла. Ну, вот эта история меня куда больше устраивает.
Для такой березы самое то. Копат. Так что, я не знаю, на обратном пути просто пройдемся. Посмотрим, сколько у нас здесь появится сока. Посмотрите уже, сколько образовалось. Просто я только сейчас поставил ее. Пока примотал проволокой. Подстраховал, так сказать. Довольно эффективно стоит. Даже если наполнится, никуда особо деться не должна. Реченька во всей красе. Снегу еще много. Уровень маленький. Скоро все эти берега затопит опять. Будем вот на этих корягах оставлять груза, крючки. Сейчас сразу. Да что, толку они меняются под водой сейчас. Льдом какие-то. Ну, эти в основном сосны они давно уже. Их не уносит. В песок, как якорями, врылись. А что помоложе может унести. Правильно, собака? Вот, друзья мои, дома. Сегодня главная задача у меня. Елку надо разобрать, но это не главная задача. Но все-таки елку мы игрушки уберем. Разберем разрушенный бывший сарайчик. Новый у нас есть, пустой практически. Дрова надо вот запасать, но в принципе сейчас дрова только так по нужде. Баню стопить, что-то такое. Покушать приготовить. Для тепла не особо не нужны. Приберемся, лишнее уберем, костер разведем, попьем горячий чай. Горячий чай сейчас куда важнее, чем березовый сок, потому что попростыл маленько, и это сказывается. Передвигаться по лесу тяжело, дышать и жар бросает как-то не по себе. Но это предсказуемо, весна. Надо смотреть куда-то вверх. Весной заболеть легко, легче, чем зимой. Костер сейчас будем разводить довольно часто. Почему? Потому что много мусора всякого, вот такого веток, которые нафиг не нужны по территории. Вот они даже прямо рядом с костром валяются везде. А куда их девать? Не буду же куда-то в сторону уносить. А просто так валяться будут. Опять будет говорить, что некрасиво. А так они и чаю скипятишь, и мусор уберешь. Разберу пока вот эту свалку. Клеенка пригодится. Все остальное на дрова. Эти две палки не будем выкидывать.
Это сухая и сырая ольха. Это черемуха. А это ольха сухая. Они нам пригодятся для копчения. Мало ли будем коптить что-то здесь. Здесь в ближайшее будущее все-таки что-то будем коптить. Так что их приберем. Пригодятся. Вот это все тоже не стоит попусту сжигать. Это очень сухие щепки, и ими просто очень растоплять печку. Печку, костер, для этого они нам пригодятся. Оставим под крышей, пусть будут. Чайник вскипел, пора попить чаю. Очаг Олега тоже уберем. Попадание дождя. Руки черные, но ничего страшного. Чтобы не заржавел лишний раз. То есть портится. Ну так, в принципе. Так ржавый. Ну ничего. Скоро он появится у нас в гостях. Должен приехать в течение месяца, я думаю. Ну и первым делом, я думаю, он сюда заскочит. Ну не первым, но заскочит обязательно. Немножко провизии, чтобы мыши не утащили. Так, надо печку будет еще почистить, потому что последний раз, когда топил, дымиться начинало. Надо, видите, вот эта сажа выпадает из трубы. Надо дымоход прочищать, жерть искать и приматывать. А какую-то можно, вон перчатку старую натянуть и все. Сейчас игрушки соберем в коробку.
Видите, друзья, сколько даже на стыке упадало сажи. Тут тоже сажа. Мы видим немалое количество. Там вот это вот, ее выгребать отсюда. Сейчас вот в сторону. Она будет не кончаться. То есть веничком тихонько в сторону соскребаешь, вот, допустим, на фанерку. Она будет все больше и больше выпадать еще будет. Она в этом столбе, тут же стык идет, она в этот стык скопилась. Если ее оставить, она будет выгорать, просто вылетать в трубу обратно. Ну как, сгорит она, ничего страшного нет, если оставишь. Ну просто некрасиво, надо убрать. Ну все, друзья, теперь печку можно топить без всяких проблем. Дымиться она уже не будет, но периодически все-таки надо проверять, потому что это бывает зачастую после дождей, сажа, дым идет и с дождем, допустим, капает, стекает обратно. И бывает она выгорает сама. Когда топишь хорошими сухими дровами, такими ядреными, протопляется хорошо и все с жаром выгорает. А если такими полусырыми топить часто, то это очень быстро засаживается, не знаю как сказать. Вот недавно, последний раз, когда я баню топил, там почистил сразу. И баня истопилась просто отлично. А так топил бы долго. Лесной зверь. Зверь лесной. Ой, лесной зверь какой. Да куда ты там голову засунула, тебе туда? Не почесает мне там. Спряталась. Хорошо на солнце, на крыше, да? Загораешь. Погода сегодня такая, то солнце, то опять пасмурно. Но дождя, как такого с утра был дождь сильный. Сейчас нету. Да? Чего? Убрал сарайку, у нас стала более просматриваемая такая территория между двух вот этих сосен. Были дрова, сейчас ничего нету, пустырек. Ну и как бы это, мне кажется, к лучшему. Многие даже советовали убрать его. Друзья, сходим, проверим, как у нас дела обстоят с березовым соком. Бежит, не бежит. Может, что-то стоит поменять. Но я прям уверен, что у нас там должно быть все хорошо. Так что рюкзак на плечи и в бой. Надюха уже прибежала. Надюха, не туда пойдем, не пойдем туда. Я сам не пробовал ни разу и как бы не вникал. Но говорят, что березовый сок как-то консервируют, банки закатывают. О полезных свойствах его я слышал, то что есть как бы и витамины в нем. Но тоже, кстати, особо не верю. Верю в то, что это очень даже неплохой. Ну как витамины? Витамины я верю. То, что все равно он как бы для здоровья полезен. Но то, что он вкусный, не просто прохладительный напиток. Допустим, после бани стаканчик выпить очень даже неплохо. Но сезонный. Только вот весной его можно собирать. Стал медленно капать. Значительно. Но по стволу не бежит, то есть все попадает в желобок. Можно попробовать маленько углубить отверстие ножом. Не знаю, короче говоря, процесс идет. Но я думаю, завтра я буду все-таки убирать это все хозяйство.
Что-то так это все не нравится мне. Пробовать здесь на ветку одевать. Эффекта будет больше. На такую толстую спиливать. Не совсем уж у самого тут корня. Ну или, не знаю. Рано может еще. Холодно, земля не отдает сок. Можно делать отверстие, конечно, топором. Там рубили раньше под углом. Но это самое слишком губительно для дерева. А нам так, попить, попробовать. И все. Друзья, я думаю, на сегодня будем прощаться. Увидимся с вами, я думаю, что завтра. Хоть и приболел, но думаю, ролики я снимать буду дальше продолжать. Следите за новостями. Всем пока, увидимся.